Декабрьский снег со мной замерзнет за окном твоего дома 8-го. А может быть день другой, мы выберем с тобой и встретимся снова и снова. 31:12 перед окном, пару часов, стоя в -20, но в домофон все не решусь сил набраться. Пустые дороги, люди в домах, словно пацан, сырые ноги, снегом пишу, я не подарок, но лучше многих. Вьюга валит пацана, если видишь из окна, забей, выходи, закрою я тебя собою.